Натыкаться на ситуации, где он будет подтверждать, что он неудачен по жизни, не поступит в институт, не создаст семью, не будет радоваться жизни. Будет такой вот как человек в футляре, закрытый для всех. И э, неверие в людях как раз и не дает ему насладиться жизнью. Это люди неудачники. Поэтому нужно выбирать: либо вы будете удачны по жизни и уверены, либо неудачны, вечно больны. І не чем-то недовольны. Но ну, ви будете самі. Как относишься к тем одноклассникам, которые часто прогуливают уроки? Ну, я, конечно, їх не очень уважаю, тому що я вважаю, що з такими темпами вони нічого не выучат і в жизни не стануть значительними людьми. Причому часто твої однолітки, що симулюють хворобу, стикаються із недовірою батьків чи вчителів. І тоді доводиться приводити докази. От і виходить замкнене коло. Не хочеш йти до школи, прикинься хворим. Однак, якщо прикинешся і потрапиш до лікаря, про твоє удавання батьки дізнаються, і тобі від них дістанеться. Тому підлітки і вирішують хворіти по-справжньому. Діти починають боліти тоді, коли їм більш вигідно бути больними ніж здоровими. Ну, представьте собі ситуацію. Напряження в школі ідуть контрольні, багато хлопот. в школе тоже не бегай на переменки, туда не ходи, дома приходишь точно так же. И вдруг по какой-то причине ребенок заболевает, и жизнь меняется на противоположную. То есть он оказывается в центре внимания, вокруг него бегает мама, бабушка, различные вкусняшки, конфеты, свежие фрукты. Лежишь себе на диване или в кровати с книжкой, можешь смотреть телевизор. И болезнь приобретает такой вот приятный характер – І в следующий раз, коли чувствует, что що как бы на ісході, напряження. он тогда понимает, А почему бы мне не побаліть? Тут -то й потрібні поради розумних у лапках однолітків, які поділяться цікавим способом не піти до школи. Найпопулярніше серед них це випити йоду. Страшновато чи не так? А ще можливо не смачно. Для цього і потрібен цукор, щоб підсолодити пігулку із хворобою. Від такої суміші кажуть, піднімається температура та може навіть живіт заболіти. Для тієї самої мети їдять гріфи від олівця чи роблять усе це разом. Прием каких-либо препаратов для симуляции заболеваний ⁇ это очень вредно, потому что э, это интоксикация организма хроническая, это проявление затем всяких патологий со стороны желудочно-кишечного тракта, постоянные боли в животе, кожные какие-то высыпания, которыми и так страдают наши подростки. А если ребенок принимает внутрь то, что ему нельзя, то эти кожные высыпания усиливаются. Могут быть какие-то кишечные колики. Живот. Может быть заболеть живот на самом деле, уже по-настоящему. Вот. Ну, отравление в какой-то степени может быть в легкой, да, в зависимости от того, какой размер грифеля будет съеден ребенком. Чем занимаешься дома, пока все остальные в школе? Могу поиграть в компьютер или поговорить с кем-то. Неужели приятно дома лежать и болеть? Ну, не очень хотелось бы гулять, но если я пойду гулять, родители поймут, что я не болею. Якщо заради прогулу їсти олівці та запивати їх мікстурами підходить не для всіх, то наступний спосіб, навмисна застуда, більш прийнятний. Та, здається, лише здається, менш болісний, ніж попередній. П'ють ледяну воду. Є навіть такі у нас екстремали, які купаються, моють голову, виходять на балкон, або босими ногами становляться теж виходять на балкон. Але це чревато, во-первых, розвиття мінингита. что очень опасно, либо действительно серьезным заболеванием, то есть можно реально получить ангину. Менингит – это воспаление мозговых оболочек, может возникнуть при переохлаждении. Это довольно-таки опасное заболевание, которое сопровождается высокой температурой, очень сильной головной болью, и лечится это только в стационаре. Ангина – это не менее серьезное, чем менингит, заболевание, после которого, в результате для лечения которого нужно применять большое количество антибиотиков, то есть лечиться достаточно серьезно. Поэтому прежде чем симулировать вот эти все заболевания, нужно хорошо подумать. Я этого никогда не пробовала и не собираюсь. Почему? Ну, во-первых, за свое здоровье боюсь. Да и к тому же, зачем это нужно? Отравиться, мало ли что потом если еще родители повезут в больницу, то там это даже хуже, чем в школу не пойти. Человек это сам поймет, когда он будет постоянно с забитым носом, будет постоянно чихать, кашлять, ему будет больно есть. Из-за этого ему уже самому будет плохо, он подумает, лучше бы я пошел в школу, но не терпел бы всего этого. То что же делать, если тебе совсем не тягнет до школы? Відповідь, как завжди, лежит на поверхности. Адже проблема саме в тобі, І ти маєш просто зрозуміти, чому ти боїшся чи недолюблюєш школу. Якщо через контрольні та інші перевірки знань, почни більше часу приділяти навчанню, попроси додаткових занять у вчителя. А там гляди й контрольні перестануть тебе так лякати. Якщо проблема зі стосунками з однокласниками, то удаваними хворобами ти її не вирішиш. Коли дитина дуже часто боліє, то він якби. выпадает из вот этого вот круга, выпадает из самой жизни. Нарушаются потом и отношения со сверстниками, и ребенок, который постоянно испытывает негативные эмоциональные какие-то переживания, обида, уныние, страх, даже зависть может быть появляться. Они, конечно, являются отталкивающимися. И тогда и друзья как-то вот не хотят дружить с такими детками. ним, наверное, меньше общаются. Почему? Ну, он могут, может только не в болезни обманывать, еще в чем-то. не буде неприємно розмовляти. Якщо все таки тягне уникнути спілкування з однокласниками, тобі до лікаря того, що допомагає у собі розбиратись, можна і до шкільного психолога. Ось декілька порад від спеціаліста. Не стоять в стороні. Проявляйте активність, проявляйте самостійність. знайомісь, розпитайте нових друзів, як їх звати, чим вони увікаються, що хорошого в школі. Які кружки є, тобто показувати заінтересованість э, в этих людях. Перепони на те й створенні, щоб їх долати. І хвороба тут зовсім не вихідна. Проблеми потрібно вирішувати. Сподіваюсь, ти це зрозумів сьогодні у програмі. А далі пропоную послухати роздуми дошкільнят про те, хто така надійна людина. Хто такий надіжний чоловік? Надежный человек это это который это, это человек который помогает другим людям ну да на него можно положиться положиться это значит человек один заболел а, -а, -а, -а. он не может встать потому что надо покушать приготовить если у него нет денег купить продукты или овощи можно позвонить своему брату или сестричке они с ним поделятся деньгами. Если человек заболел, то он может на работу за него. Отходить. Денег у него поработать. Надежный человек это если там один человек заболел, а кому-то на... а кому-то надо в работу. Он возьмет, и... ну, он попросит, он попросит другого, ну, соседа попросит, вот, он поможет. Когда он кому-то помогает, вот так можно узнать, э, он надежный или нет. Если он не помогает, это значит ненадежный. Как стать надежным человеком? Добрым в детстве быть, без драться. Вы знаете надежных людей? Ну, я знал, у меня есть. Почему ты решил, что этот человек, которого ты знаешь, надежный? Потому что мы уже с ним давно дружим. Это моя девушка. Она мне помогает. У моей мамы надежный человек Вова. А у моей мамы надежный человек папа. Почему вы считаете, что они надежные? Потому что папа, что она захочет купить. Ну или что-то может купить. А Вова маме надежный человек, потому что помогает готовить, моет полы ей. Может, а когда мама, уезжает, он готовит и кушать. Вова может ей помочь, это приготовить, кушать, даже на празднике что-то. Mm -hmm. Может помыть полы, может помыть это. А мой От... папа может попылесочить, помыть там Посуду помыть. Зачем да помогать людям? Чтобы они не болели. Затем, за чтобы за чтоб, э, наша Украина вся не заболела. Да. И не умела от голоду. Потому что бывают, когда все заболеют, и приходится доктора носить, а если доктора они будут хорошими человеками. Тогда... Тогда и все заболеют навсегда и, и умрут. Доктора это надежные люди. Да, да бывает и еще нет. Хорошо быть надежным человеком. Да. Почему? Да. Потому что можно другим помочь и потом другие будут говорить спасибо с уверенностью. Сподіваюсь, сегодняшний выпуск программы Территория детства ТБ чему навсегда. А на сьогодні все. Зустрінемось за тиждень на 27 каналі. І не забувай заходити до нашої групи в соціальних мережах.